Вот у нас есть слово типа комфортабельный или респектабельный. Это же как бы от двух английских слов, ведь комфорт и able. Вот это же у них able это... Able это суффикс, да. Ability, что-то связанное да, с ability. связанное с ability, да. Связанное с ability, то есть возможность что-то сделать. У нас же тоже много этих слов, это же, получается, заимствованные слова. Да, это заимствованные слова, это, считай, калька с английского, то есть мы просто взяли английский корень и английский же суффикс и сделали из него русское слово, добавив окончание прилагательного, допустим, комфортабельный, то есть мы добавили еще суффикс «н» и окончание «ый», то есть окончание прилагательного. Able – это суффикс, именно который означает возможность, например, какие еще есть слова, английские слова. Нет, давай вот тогда, если able – это возможность, если попробовать расшифровать, описать словами вот это слово комфортабельный, то есть это сложное слово, сложное в смысле сложенное из двух, и поэтому как бы сложное. Да. Вот. И вот эти... Давай сделаем их проще и другими словами опишем. Вот, во-первых, их разделим, комфорт и able, и каждый из них опишем какими-то синонимами для того, чтобы более широко представить, что такое комфортабельный с точки зрения вот... Комфортабельный – это удобный по-русски, это просто... Да, но я имел в виду, если зайти со стороны вот able, ability, возможность, вот как слово возможность притянуть к комфортабельности? То есть это какое-то место, вот, не знаю, комфортабельный салон автомобиля, допустим. То есть это место, где есть возможность получить комфорт. Я так понимаю. Точно, да. А какие еще слова, знаешь, вот, там... вообще, вот эти слова в русском языке с суффиксом вот этого «абельный», то есть заимствованные слова, у которых и корень заимствованный, и суффикс заимствованный, типа комфортабельный, презентабельный, операбельный, транспортабельный и так далее. Они все довольно такие официальные слова, то есть они больше используются в официальном стиле речи, или в публицистическом, в рекламе, допустим. То есть это уже вполне официальные, да, получается, слова? Это такие, да. То есть они, по сути, заимствованные, но официальные. Да, у них, например, взять слово «удобный» и «комфортабельный». То есть «удобный» – это русское слово. И оно такое более нейтральное. Мы, по-моему, в обыденной жизни, в обычной речи мы чаще используем слово «удобный», чем «комфортабельный». Вот это слово «комфортабельный», да, это, по сути, сленг. Это же, поскольку это калька с другого языка. Но это не сленг, это скорее жаргон. Жаргон, хорошо. Представь, вот смотри, есть жаргон, который стал настолько официальным, что его используют в рекламе, его используют в высоких кругах, там, где вот политики, вот это все, то есть это с высоких трибун произносятся эти слова с гордо поднятой головой. Они же не русские слова, но их произносят... Это я к чему? Потому что каким-то словам можно становиться официальными, по сути, будучи жаргонами, а каким-то почему-то говорят: ой, что-то ты какие-то нерусские слова используешь, а это что-то за слово, я такого не знаю, или там, здесь так не принято говорить, что-то в этом. Я думаю, это вопрос времени, то есть с течением времени когда-то слово «комфортабельный», оно, наверное, тоже звучало очень дико для русского уха, то есть непривычно. И тогда люди, мало кто его использовал. Потом оно постепенно входило в речь. И, как и любое заимствованное слово, это чужеродный элемент, ему нужно какое-то время, чтобы прижиться в языке. Сразу, конечно, ничего не происходит. Я очень люблю использовать живой русский язык для того, чтобы сочинять слова. При этом я понимаю, что если я сочиню какое-то очень дикое слово, то есть в моей голове оно будет звучать понятно, я взял одно слово, взял другое слово, соединил их и произношу ртом вот это слово, которое соединилось у меня в голове.
И по моей версии люди должны понимать его. Но иногда люди не понимают. Это, ну, как бы закономерно, потому что у них нет образа за этими словами. То есть картинки. Они слово понимают, первое слово слышат, второе слово слышат, понимают, что мы их соединили вместе, но что это выдается в виде одной единой цельной картинки, не понимают. Да, ну если вот взять даже этот суффикс «абельный», да, очень часто сейчас слышишь в речи молодых людей такие слова, как «читабельный» или там, «юзабельный» или «смотрибельный». То есть Да. это уже... Я сам использую такие слова. Да, то есть я не думаю, что эти слова сейчас зафиксированы в словаре. То есть я не думаю, что в официальном словаре русского языка есть слово «смотрибельный». Ну, по-моему, у них очень широкое распространение. Да, но если взять, допустим, людей старшего поколения, кто-то из них может и не понять, что такое «смотрибельный» или «читабельный». Ну, блин, я понимаю, что они не могут понять слово «юзабельный», потому что это надо сначала знать слово «use», использовать, да? Но «смотрибельный» корень, мы же, по сути, разговариваем корнями. Корень-то русский, а суффикс-то не русский. Ну да, но ты же все равно отталкиваешься от корня, то есть какое явление стоит, какая картинка стоит за корнем, а потом ты пытаешься додуматься, что бы это могло значить. Ну, как бы, ну, не так, что ли? Ну, короче говоря, вот эти смотрибельные и вот эти все другие слова, которые ты перечислял, за исключением юзабельного, я их использую очень часто. И мне нравится вот это соединять эти слова, но достаточно часто люди не понимают, что я говорю. Но для таких людей я стараюсь и не говорить так. Это я все к чему говорил? К тому, что как же нашим зарубежным друзьям, ну, иметь такой able, такую ability, чтобы жонглировать словами, соединять их друг с другом русскими словами или английскими, при этом, чтобы их понимали. Ну, во-первых, им нужно сначала выучить русский язык до какого-то определенного уровня. А я тебе подскажу частичку ответа. Им как минимум надо знать вокабуляр. И у нас таки он есть. 1500 слов, мы же с тобой его записывали. Там очень четко, 2 голоса, все слышно, все слышабельно. Вот. Короче, я думаю, что надо бы нашим зрителям рассказать про него. Ну ладно, это я отвлекся, извини, продолжай. Да, ты прав. Но не только, конечно, нужно знать корни слов, конечно, а нужно знать вообще словообразование русское, то есть какие у нас суффиксы есть, то есть как соединять, как жонглировать, вот это ты говоришь, жонглировать. Если ты знаешь просто слова, просто ты выучил 1500 слов, это не значит, что ты можешь ими жонглировать. Ну, без них-то ты точно не сможешь жонглировать. Да, но тебе нужно так вникнуть в сам русский язык, наслушаться, начитаться, чтобы замечать вот эти вот. То есть для того, чтобы образовывать самому новые слова, для начала нужно войти в язык.